Ты идешь на какие-то шаги в своей жизни, такие отчаянные, и дома, даже не знаешь, чем они закончатся, но тем не менее ты идешь. Вся жизнь на перекосе. Пошла. Теперь надо жить в чужих городах. Там же уже теперь Россия. Нас там не очень любят. Я приехала вообще, сама я из Макеевки, но ну, добиралась через Крым, вот, прошла две границы, потом два с половиной километра пешком, от российской до украинской границы, да, вот, ну, а потом на автобусе как бы, приехала, сначала была у знакомых, ну, вот, потом мне в исполкоме рассказали, что есть городок, и я устроилась сюда там жилье, кошка, и работа была, всё. Уехала, потому что ничего не платили. Совершенно ничего. Я еще уехала, правда, до бомбежки в Крым. Я там еще работала, пока не вели там российские паспорта. А потом уже, конечно, все с работы стало плохо. Даже если я обзванивала по телефону, то люди даже не хотели с тобой разговаривать, потому что у тебя донецкая подписка. И отказывали сразу в работе. Дома я работала продавцом, я работала в соцслужбе, я работала в пенсионном. То есть у меня была нормальная работа. То есть мне хватало на жизнь, мне платили пенсию, я себя прекрасно чувствовала. В Крыму я работала кассиром, вот няня подрабатывала, и все. Но там же не пенсию не оформить, ничего. Там же уже теперь Россия, ну, ладно, нас там не очень любят. Естественно, люди там выживают, а как бы здесь, здесь хоть можно найти работу, жить в тепле и не слышать этого, и не видеть всего этого ужаса, но естественно, все равно домой тянет, родные, близкие там. Поэтому просто взяток, так, ну, обидно то, что вот, так все случилось, это все бросил и уехал, потому что жизнь важна, как говорится, своя. Здесь, здесь тоже люди по-разному. Я же говорю, везде есть хорошие люди, есть не очень. Но как бы таких выражений я в свой адрес там не слышала. Вот там беженец, переселенец или тому подобное. Наоборот, некоторые люди очень даже помогают. Здесь ты приехал, ты гражданин Украины, ты приехал, все за один день переоформил к тебе нормальные отношения, вот поселили, я говорю, я ничего не слышу. Я, допустим, приехала на Абу, вот ну, серьезно, на Абу, мне первый раз И так, боже, как говорится, не оставил в беде. У меня он порвал обувь в мне женщина с просто дала пару угол, это не... Ну, то есть, ну, Но... понимаете, само, само, отношение к людям такое. И я до сих пор прихожу, всегда здоров спрашиваю, как дела, и тому ну, подобное, ну, не знаю. Вот, так вот все. Моющий, чистящий. Вся жизнь перекосяк пошла. Теперь надо жить в чужих городах. Поэтому я надеюсь на лучшее, что все-таки война закончится, мы все вернемся домой. Большой благодарностью сердца, что у нас люди вот так приняли. Ну что, плакать, реветь и говорить, ой, как мне плохо, нет. Да, бывает тяжело, но все равно набирайся силы, идешь вперед. Ну что, так получается. Не всем легко здесь. Как основные лекарства не нужно, я ими не пользуюсь. Но так как у меня обострение пошло по болезни, мне нужно обезболивающие. лекарства. себя там не жалела. У меня я всегда в обычной школе учусь, в обычном университете учусь. Мне магистратура за плечи. Я не считаю, что мы там недостойны там хорошей оплачиваемой работы или еще что-нибудь. Просто некоторые люди к нам относятся так, а вот мы там слабенькие, вот мы где-то у нас не получится. Не знаю, если человек хочет чего-то достигнуть, и при своем заболевании достигнет каких-то высота. <laughs> Про древочку. <дерьмо>, <laughs> Он маленький, у меня размер ноги, от этого страдаю. Как бы, поэтому люди мне находят обувь, чтобы как-то меня быть. Вот. Да, и есть, ну, как тебе сказать, бывает тяжело, моменты бывает, и всегда ты ходишь позитивом но как-то стараешься себя настроить на хорошее. И когда, я же говорю, поддержки нет, и близких это очень тяжело когда они где-то далеко ты долж, должна должна что-то сделать чтобы они тобой гордились поэтому ты идешь на какие-то шаги в своей жизни такие отчаянные и дома, даже не знаешь чем они закончатся но тем не менее ты идешь поэтому а потом осмотришь не зря я это сделал как говорят.